Всем привет! Сегодня мы будем с вами делать вот такой вот костер-свечка. Данный костер отличается тем, что на нем очень удобно готовить пищу. Пламя выходит в основном сверху, и с боков он, считай, не греет. Так, начнем розжиг. Я вот туда вот положил бересту. Вот я заготовил лучинчик. Кладем самые тоненькие. Их надо класть в перекрестном виде, то есть, ну вот так вот. Так, она у нас выпала. Вот так вот. Хотя нет. Пока идет разгорание, смотрите. Печка еще холодная буквально. Вот дрова еще холодные. Дым все равно идет только вот так вот сверху. Видите? Ну, уже там небольшое пламя есть. Вообще, вот ледяной, хоть туда пальцы засовывай, ледяной. А вот тут идет хороший жар. Вот так вот. Такая вот печка. Вот, костер еще не разгорелся на полную мощь. Ну вот, какое пламя. С боков, вот я могу сюда палец засунуть недалеко. Вот тут вот тепло немножко. Вот тут вообще холодно. Вот тут очень жарко. Тут прям как, не знаю, видно или нет, пламя еле-еле видное, но при этом оно очень жарко. Потихоньку разгорается. Вот так вот. Печка разгорелась. Буквально сколько? Минуты за 3-4, наверное. Вот тут вот сейчас уже жара. Ну так, немножко есть, но несущественно. Поэтому такой костер ставить на ночь — это просто глупо. Вот я кулачик поставила снежок и ставим. О! Слышите, шипит, сразу все тает. Какой тут жар. Опа. Так, поставим это поближе немножко. А то оно что-то не то творит. Гвоздик положим. Или уголечек. Чтобы не падало. Все, можно ставить дальше. Вот такой вот у нас пламя. Ставим котелочек. Все, подкладывать под котелочек ничего не надо. Все будет с боков уходить. Все отлично. Я вот тут ставила палочку, а то оно как-то оно сходится. Ну, у меня, понимаете, у меня дно мангала, оно такое выпуклое. Поэтому сложно было поставить. Ну, я как-то так придумал, что подставить. В принципе, рабочая тема. Я печкой доволен. Хотя нет, лучше что-нибудь подложить. Смотрите, по краям стало гореть, посередине не очень. Ну, сейчас и посередине разгорится. А пока подложим палочку. Ну, вот как-то так. Вон там снег уже растаял, хотя я только поставил. Рабочая тема. Уважаю. Ну, приступим к вопросу, как я ее сделал. Эту свечку. Я взял бревнышко. Ну, где-то вот такой толщины. Может, чуть больше. Расколол на 4 части. Да и вот так вот поставил. Изготовление простое. Ну, естественно, надо было еще выпилить пенечек, но у меня уже все было выпилено, заготовлено в дровах. Поэтому я особо не мучился. Осталось мне его только поколоть. Ну, я подкладываю потихонечку снег, чтобы воды было больше. Не знаю, ну должно быстро закипеть вообще. Так, я поставила 9:45.
за сколько закипит. И когда закипит, покажу. И за сколько тоже скажу. Вот смотрите. Видите, снаружи даже кора загорелась. Вот на таком расстоянии можно как-то погреться. То есть, вполне тепло. И заметьте, горит снаружи, а все затягивает внутрь снова. Такая в этой печке тяга. Вообще супер. Так, вода у нас уже. Не могу потрогать, огонь мешает. В общем, ладно. Ну так она вообще тепленькая уже. Прошло 8 минут, вода уже закипала. Это хороший результат. Это при том, что из-за неровного дна мангала у меня они очень далеко друг от друга. Очень далеко. Они должны быть, вот видите, какое тут расстояние? Они должны быть минимум 2 раза. Это расстояние должно быть в 2 раза меньше. Ну вот как там должно быть примерно. Если бы поставил ближе, то бы еще быстрее было бы. А если еще крышечкой накрыть, то вообще супер. Свеча себя хорошо показала, но когда то, что эти колышки, они высокие, не колышки, а четверинки от бревнышка, они высокие, а пора узкая, поэтому они падают. Поэтому я буду показывать скоро еще один костер, и который будет просто из 3 бревнышек состоять. И как раз он устойчивый очень. Так, 9 минут прошло, вода закипела. Это хороший, это очень хороший результат. Ну что еще могу сказать? Ну, костер хороший, кипятить удобно, но то, что вот он просто из 4 четверинок, это неудобно, они падают. Я советую всем делать из 3 бревнышек. И будет очень хорошо. Всем пока, спасибо за просмотр.